Здравствуйте, мои дорогие друзья! Я опять с вами на канале Гастайн. И сегодня я вам хочу зачитать 3 статейки из нашего Дерстатуса. Что могу сказать по поводу всех новостей? Я просто уже не успеваю за всем следить. Сегодня я вообще такая... Вот только я присела. Такая прям суетой у меня сегодня, ну, аки пчелка моя. Поэтому за всем не уследишь. И я выбрала то, что посчитала интересным. Вот, потому что я, как понимаю, хаос стоит везде. В Евросоюзе, в Америке. Ну, про я вообще не говорю, что там у них творится. Зеленский, он вообще, по-моему, забыл, в каком направлении Украина. Он все время где-то там под ногами топчется, все не знает, кому метаться, то ли к одному, то ли к другим. А эти... еврошавки с ним обнимаются, целуются, обещают ему, я не знаю, большие куличи, хотя сами сидят уже. Ну, они понимают, вот это вот агония, у них истерика, вот они все это быстро, а он не знает, куда метаться, к кому. Я говорю, он забыл уже вообще, зачем он. Где это Украина и что там вообще происходит, я думаю, он и знать не знает уже, как они там воюют, главнокомандующий. Зато в униформе, зато в камуфляже обоссанном. Но, я говорю, когда он последний раз был на Украине, мне интересно просто. Вот. Ну и я нашла вот 3 статейки, потому что у меня сегодня, как сказала, все стирается, сушится, убирается. Я уже съездила в несколько мест и варится. И, ну, в общем, я прям сегодня собой очень довольна. Все начала, но ничего не закончила, так скажем. Ну, постепенно. Главное начать. И я просто сегодня сама с собой довольна, потому что я не знаю, что будет завтра. Завтра может быть, что я буду вот никакая, и мне будет на все это вот настолько далеко, так скажем, прилично выражаясь. Поэтому куй железо, пока горячо, так говорится. Если вот оно все идет, значит, надо делать. Вот и я сегодня вот такая. Вроде не понедельник, четверг, вот, и не знаю. Ну вот так сегодня. У меня вот так сегодня. Вот. Значит, начну я с чего? Значит, первая статья, как уже повторила я, с Дерстатус, это скачет ли Евросоюз уже на мертвом коне? Обмен марионетками. США идут на контакт с противниками Зеленского на Украине. После инцидентов в овальном кабинете в США растет число голосов за то, чтобы лидер Украины Владимир Зеленский ушел в отставку. Дней ни крошки, ни капли во рту. Неужели никому не жаль сироту? Ой, ну прям вот ушел в отставку, вот прям заработал на отставку. Не ушел в отставку, его надо на дыбу и за вот эти вот колокольчики подвесить, и чтобы все ходили и его качали, чтобы звенело. Мое мнение, да? Вот. Мне еще так читать тяжело, потому что проблема у меня сейчас с этим... с принтером, ну не самим с принтером, а с этими красками, с его
черная краска получилась, она какая-то неоригинальная, и она у меня, он не хочет с ней печатать. И чтобы вот я теперь печатать, я выбираю другие краски. С другими красками он почему-то печатает, а вот с черной никак. Вот мне надо пойти сейчас еще ее купить, но это надо, опять же, вот это же надо пойти, это надо купить, и будет ли она там, если нет, значит, мне надо это выписывать, потому что он у меня такой противный, ему надо только оригинальное все. Вот. А вот это вот красное, зеленое, желтое я не могу читать так, как черное. Ну, ничего, стараюсь. Вот. Ладно, это я прервалась. Как говорится, вот в отставку его. Вот представляете, в отставку. Новая администрация Трампа, в отличие от предыдущего режиссера, видимо, считает сотрудничество с бывшим актером помехой и не слишком плодотворной. Таким образом, первые американские чиновники, скорее всего, пойдут на контакт с украинской оппозицией. А там есть оппозиция. Там есть оппозиция. А где они были все эти годы, эта оппозиция? А сейчас появилась оппозиция, потому что оппозиция знает, теперь им могут дать. Теперь им могут дать. Теперь власть переменилась. Ну, еще не переменилась, но переменится скоро однозначно. Вот. Мавр сделал свое дело, Мавр может отдыхать, говорил Шиллер. Похоже, то же самое происходит и с президентом Украины Владимиром Зеленским, который, забыв о своей роли марионетки, хотел укусить руку, которая его кормила. Или, другими словами, помочиться на ногу тем, кто хочет выйти из авантюры и довести это дело до конца. Как известно, это имело последствия. Даже сторонники жесткой линии, сторонники Украины внутри республиканцев, которые не боятся использовать войну во имя демократии, и Кока-Кола, такие как сенатор Линдси Грэм, поддержали Трампа и Венса и предложили Зеленскому уйти в отставку. Идет уже обмен. Сейчас политика сообщает, что со стороны США уже начались сенсации и первые переговоры с украинской оппозицией и противниками Зеленского. Ну вот это типичное, вот это национальное. Вот где они были, вот мне все это время мне интересно просто. Так высокопоставленные союзники Трампа провели переговоры с лидером украинской оппозиции. С кем вы думаете? Юлией Тимошенко. Я думала, что она уже не живая. А оказывается, она еще живая. И в тюрьме сидела, и с косой ходила. Я думала, уже все. Почела тетенька? Нет, оппозиция она теперь почуяла, что запахло деньгами. Вот. Ну, это же вот это шило на мыло. Что Зеленский, что Тимошенко, Порошенко, это же все с одной помойки. И с высокопоставленными членами партии Петра Порошенко, сообщает журнал «Эксперт» по внешней политике республиканцев. В первую очередь речь шла о возможности проведения выборов. Потому что в США рассчитывают на то, что Зеленский проиграет на выборах из-за усталости от войны и сохраняющейся массовой коррупции, которую он объявил в ходе предвыборной кампании. Ну, это перевод такой. Я не понимаю, зачем там выборы вообще? Вот, ну, зачем это тратить? Ну, я имею в виду, да, кого-то выбрать надо, но вот неужели за вот столько лет, кроме Порошенко и Тимошенко, там никого не нашли больше? Не подросло никого больше. Вот это вот все. Не хочу выражаться. Особенно интересно, пишет Политика. Официальная линия администрации США заключается в том, что Трамп не вмешивается во внутреннюю политику Украины. А зачем она ему нужна-то? Там нет политики вообще никакой. На этой неделе министр торговли Говард Лутник опроверг, что его глава вмешивается в украинскую политику. А кто бы сомневался, добавив, что Трамп просто хочет партнера для мира. Но поведение Трампа и его чиновников говорит об обратном. Трамп обвинил Зеленского в том,
что он диктатор без выборов, а директор Национальной службы новостей Тулси Габбард ложно обвинила Киев в отмене выборов. Оранжевая революция, Евромайдан. При этом вмешательство, в кавычках, которое в настоящее время локализовано и приписывается администрации Трампа, кажется довольно незначительным по сравнению с тем, как действовали другие правительства США или как, например, Евросоюз вмешивался в избирательные кампании, в том числе и в США. Вспомните так называемую оранжевую революцию на Украине, которая пошла по известной схеме. Цветные революции происходили при поддержке фонда Конрада Аденауэра, а также Freedom House, печально известным фондом открытия общества. Freedom House – неправительственная организация, финансируемая в основном правительством США, ООН или печально известным фондом «Открытое общество» или самого фонда «Открытое общество», принадлежащего Соросу. Ну и Евромайдан 2014 года, последующий почти через 10 лет после Оранжевой революции, был сменой режима, произошедшей не только в духе Запада, но и при явном вмешательстве Запада и различных давно известных группировок. Не говоря уже о вовлечении семьи Байдена в сомнительные дела на Украине. Теперь обвинить Трампа и его доверенных лиц во вмешательстве, отчасти со стороны ЧКУЭ, которая в то время была очень активна, уже требует определенной наглости. Пока еще сдержанность. Люди Порошенко и Юлии Тимошенко все говорят с Trump World и позиционируют себя как людей, с которыми было бы проще работать. И люди, которые согласились бы со многими вещами, с которыми Зеленский не согласен, цитирует политика ведущего республиканского эксперта по внешней политике, пожелавшего остаться анонимным. Официально, похоже, украинские политики пока сдерживаются. Ну да, они во-первых, не прогадать, вот чтобы как бы вот и чтобы не мало и не много, вот чтобы не отпугнуть, и вот репу чешут, как бы вот там вот попасть в точку. Ведь и вопрос о том, находится ли Тимошенко в контакте с представителями правительства США по вопросам президентских выборов или мирных переговоров, пока не комментируется. Да, и из лагеря Порошенко поначалу тоже были такие похожие. Партия Европейской солидарности Порошенко выясняет, ведутся ли переговоры с людьми Трампа о выборах. Пресс-служба ответила: наша забота не в том, чтобы навязать выборы, а в том, чтобы обеспечить свободные и справедливые, конкурентные послевоенные выборы в нашей стране, сообщили в «Политика». Ключевое слово – послевоенные. Кроме того, 19 февраля Тимошенко поддержала легитимность Зеленского. Это же даже месяца еще, полмесяца назад. Даже не полмесяца, еще меньше. Значит, он у нее легитимный. А с США она хочет все-таки, да. Тюпиш. В Facebook она также написала: Украина суверенное государство. Владимир Зеленский президент Украины. Законно, пока не будет выбран другой. Но если нет государства, пусть он будет президентом того государства, которого нет. Только украинцы имеют право решать, когда и на каких условиях менять власть. А где украинцы-то? Они все здесь. Кто они, чего они там решать собрались? Учитывая условия, Тимошенко стала премьер-министром Украины в ходе оранжевой революции при президенте Ющенко.
уже не так, она сама стала. И это считается дерзким заявлением, потому что она сама вылезла на оранжевой революции. Да, вот так вот. Оппозиция формируется. Она теперь только формируется, оказывается. До этого же ее не было. Все же были... Все стояли там, остатки от Зеленского собирали, наверное. Я не знаю, как там у них было. А теперь она у них формируется, оппозиция. Интересно. Значит, все было нормально до этого, пока его не пнули, да? А теперь у них оппозиция формируется. Несмотря на то, что оппозиция на Украине уже начала формироваться, так Тимошенко уже в последние недели якобы выступала перед депутатами других партий и предлагала им перейти в свою фракцию. Ни много, ни мало. Кроме того, интересно, она опять с вот этой вот косой. Кроме того, она якобы сообщила депутатам, что, по ее мнению, у Зеленского нет другого выбора, кроме как начать досрочные выборы, что стало бы уникальной возможностью сформировать новое парламентское большинство, сообщает Политика. Значит, 19 февраля он у нее был легитимный, и вот президент Украины, а вот уже 5 марта он уже вот надо досрочные выборы почему-то. Почему? Он же легитимный, он же президент. А какого? Зачем ты будешь досрочные выборы делать? Ну уже вот это, уже все это грязно и противно. Продажно. Это, как и заявление республиканского эксперта по внешней политике, говорит о том, что уже давно идет работа над возможным переустройством украинской власти на заднем плане. Ну, естественно, они его все... Он, наверное, и не едет на Украину, боится. Они же его там подставят все. Потому что уже за него стоять никто не будет. Ясный перец. Зачем им? Тем временем, однако, ЕС все еще находится в полной растерянности перед Зеленским, как и на нынешнем внеочередном саммите Евросоюза, на котором новый канцлер Австрии Кристиан Стока встречается с Зеленским. И этот Штокер. Ой, я вчера так смеялась, тоже посмотрела коротенькое видео одного австрийского блогера, и он рассказывал там, как по каким-то спискам, на каком месте, кто и у кого какой рейтинг. Ну, короче, вот этот наш канцлер, он по спискам, там, по рейтингу 0,08%. Он говорит, вот такой у нас канцлер. А вы знаете, в Австрии есть такая мера 1/8 вина. То есть ein Achtel. Здесь это принято, если там, ну, в ресторане, там, везде, в любом кафе, все знают, что если ты скажешь, что Achtel, это вот столько-то вина, да? 1/8 часть литра. Потому что есть еще ein Viertel, вот, и есть halbes, да? И вот этот ein Achtel, 1/8, у нас канцлер ein Achtel. И вот этот ein Achtel, он встречается с Зеленским. Ой, да пусть встречается, пусть поцелуется, обнимется, все быстрее закончится, потому что все рвут даже фотографии с ним, чтобы не дай бог. Так Стокер заявил, что нейтралитет имеет конституционное значение, чтобы сразу заявить, что в Европе и, следовательно, в Австрии необходимо активизировать усилия по поддержке Украины. Но в Австрии-то больше нечем заняться. Вот у них только вот одна проблема, да, поэтому нужно активизировать, а остальное все вообще в полном порядке замечательном. Для этого необходимо рассмотреть и обсудить план вооружения председателя Европейской комиссии Урсулы фон дер Ляйен, если не скакать на мертвом коне. Вот это была первая статья. Ну, что я могу сказать? Это вот Урсула, они сейчас вот... И вот, понимаете, вот мне просто вот даже смешно на них смотреть, как они сейчас с ненавистью, как они любили эту Америку, как они ее любили, как они ее в задницу целовали, и как они теперь изрыгают. Вот в один день все у них поменялось, любовь кончилась, завяли помидоры. Ну, говорят же, от любви до ненависти один шаг. Все. Когда закрыли, перекрыли, сказали,
любовь кончилась. Вот такая была любовь прям. А то вот что ты, оплот, демократия, Америка, у-у-у, юпи-юпи. Ну что это вообще? И вот они сейчас... И самое смешное, что вот они сейчас пытаются что-то, но они же, ну ничего они без Америки не сделают. Ну, нормальный человек должен это понимать, да? Вот. Но у них же 3 класса и коридор у всех. Они же вот даже не могут логически думать, у меня такое ощущение, что они через несколько дней пойдут к этой Америке и будут опять лизать ботинки и целовать жопу, так же, как этот Зеленский. Ну, сейчас пока вот им хочется сказать, показать. Самое печальное, скажем так, в этой ситуации, что слишком разделили народ. То есть вот есть часть, которая сразу соображала, но это можно, в принципе, проследить по началу пандемии. Те, кто сразу это понял и сразу, как говорится, не воспринял, они так и идут этим курсом. И я просто по себе знаю, что люди, которые, допустим, не укололись, не пошли на поводу вот этого всего, они также само видят всю ситуацию, и они также против войны, они также против этого глобализма и так далее. То есть это все идет по цепочке. А те, кто вот тогда себя дал, как говорится, изнасиловать во все дырки, и они также вот это вот ну, кому верят, и народ сильно раскололся. Да, есть многие, которые просыпаются, которые качаются, им не нравится, но и страшно, и боязно, как вот там показывают бабку какую-то. Ой, вот этот комичный кикель, вот этот вот странный кикель. Это кикель странный, а ты не странная, да? Вот она его странным называет, там такая уже чокнутая, а она его называет странным. Потому что человек хочет иметь страну с традициями, нормально живущую, счастливую, улыбающуюся, работающую. И он странный. А вот эти, которые всех пидорасов собирают, там 76 полов, 76 туалетов надо сделать, они нет, они не странные, они нормальные, вот понимаете? Вот поэтому вот в этом беда, что разделился народ, разделилось все население, не только Европы, я думаю. Вот. И вот в этом беда. И пытаются вот, и рвут сейчас вот тех и этих, а многие не знают, в какую сторону бежать, у которых нету вот этой вот силы, как говорится, самим подумать, у которых нету силы принять самим какое-то решение, их все носит то с одной стороны в другую, и, конечно, очень поддаются влиянию, вот и в этом вся беда. Вторая тема. Никаких изменений в перспективе. Это фон Денис Райле, тоже из Der Status. Альянс Анголы и коалиция Прайд. От Вены до Берлина дует ветер, так держать. От Вены до Берлина формируется правительство, которое не отражает волю избирателей. Да кому они нужны, эти избиратели? Все, выборы кончились. Идеологические противоречия игнорируются для сохранения власти. Политическое так держать, которое приносит больше раскола, чем решений. Политическая озлобленность. Не только личные удары судьбы тяжелее, когда их несут одни, но и политические разочарования разделяют многие граждане по эту и по другую сторону Альберга. Понимаете, это то, о чем я говорю. Вот многие люди, которые десятилетиями были на стороне, допустим, черных, ОФП, и они не представляли себе, как быть другими, так же само, которые были за красных, там, допустим, за это СПÖ. А теперь они не готовы отказаться от этого, хоть им это все не нравится, они видят этот беспредел, но они не готовы отказаться от того, что они десятилетиями выбирали. Вот. И все вот такой раздрай, и все вот такой хаос, такая каша в этом.
Потому что люди вот такие инертные, они не способны быстро переключиться, а уже давно пора. Вот. Да, что далеко ходить. Люди боятся уже между собой о чем-то политическом говорить, потому что у всех каша в голове, все боятся высказать свое мнение, как говорится, обругать боятся, а похвалить не за что, и вот так далее. Вот я вот смотрела, вот карнавал в этом году, он тоже такой же ненормальный. Ну, бывают они каждый год, да, этот фашинг. Ну, вот так вот, чтобы вот громко, чтобы вот так вот ненормально, это говорит о чем? Вот люди вот аж бесятся, вот, чтобы свою, как бы, куда-то вот это все выплеснуть, да, вот. Дома на кухне говорят об этом, значит, боятся где-то сказать свое мнение, а вот тут собирается. А пойти собраться против них это нет. А вот на карнавал нажраться и проораться это пожалуйста. Ну, как одна в Телеграме написала, моя подписчица очень правильно. Празднуют вот прям вот как в последний день. Это, говорит, все по схеме... Вы не будете ничем владеть, но будете счастливы. Вот вы будете счастливы, нажретесь, нарядитесь и будете счастливы. Но ничем владеть вы не будете. И это все по этой схеме работает. В Австрии формируется правительство, союзники которого вряд ли будут желанными избирателями. Вступает коалиция проигравших. От АФП, СП и НЕОС идеологическое, похожее на правительство светофора Германии. Неолиберализм и социал диаметрально противоположны, находят друг друга только тогда, когда власть и влияние становятся выше принципов. Ну, это понятно, какие там принципы. У них у всех разные программы, но вот они как бы любят друг друга. Для НЕОС под руководством Беаты Майль-Райзингер это первое крупное выступление на федеральном уровне за долгое время, по аналогии с ФДП в Германии, которая была вынуждена довольствоваться одним простым вниманием. Это мне так понравилось, вот то, что я в прошлом видео Геральда Грёстена. Ну, говорит, кто ее будет слушать с этими 8%? Говорит, придет она там, говорит, и будет, я министр иностранных дел республики Австрия, я министр иностранных... Как курица, но он так это смешно показал, но на самом деле, кто ее будет слушать? Что, она думает, что никто не знает, сколько ее партия там набрала? Это пинк этот. Целевые союзы любой ценой. Требуется мужество, чтобы вступить в коалицию с политическим противником, повестка дня которого противоречит собственной партии. Требуется мужество. А им зачем? Вот. Решение о сотрудничестве со спорным Андреасом Баблером, конечно, не является бесспорным внутри партии. Существуют такие понятия, как экспроприация или открытость миру, а также представление о том, что деньги растут на деревьях, а миграция может спасти пенсионные системы. После неудачных переговоров с либералами консерваторы осмеливаются на крупное сотрудничество, которое уже грозит провалом по бюджетному вопросу. Некогда могущественная Австрийская народная партия сталкивается с неопределенным будущим после массовой потери доверия избирателей. Нет, ну вот каким бюджетом они там собираются, ни на что дырка, значит, у них рецессия. Но дадим деньги на Украину, дадим. Кто там что дает? Никто не хочет возвращаться к Себастьяну Курцу, но бирюзовые с их временным решением выглядят все более дезориентированным. Вот надо сказать, положа руку на левое яйцо, что Себастьян Курц был намного умнее вот этих вот. Это то, что сейчас, это еще... Ну, в последнее время это вообще тенденция. Ни разу не пришло что-то лучше. Все хуже, хуже и хуже. То есть вот сказать, что вот да, вот это вот лучше. Нет, наоборот, все. Так держать... без решений.
И в Германии многие граждане боятся так держать, что не решит насущных проблем современности и не посмеет провести реальные реформы. Классически большую коалицию трудно представить после провала СПД на выборах, но черно-красная ангольская, теперь Ангола, у нас теперь не светофор, теперь у нас Ангола, спотыкается еще раз до реальных переговоров. Социал-демократы блокируют требования Союза о прозрачности финансирования НПО. Плохая отправная точка для и без того изношенного партнерства, которое при Ангеле Меркель уже сократилось до наименьшего общего знаменателя. Ожидания от нового правительства остаются минимальными. Пара временных погранконтролей, смягченная версия закона об отоплении, смягченная. И предельная экономия на помощи развитию. Но развиваться не надо. На этом будем экономить. Растущий скептицизм избирателей. Мерц, Писториус и Клингбайль представляют себя как коалицию воинственности, нарратива, который встречает неприятие, особенно на Востоке, где многие избиратели считают мир решающим вопросом. В то же время растет критика жесткой противопожарной стены, то есть это Брандмауэр, в отношении АфД. Большинство населения все более скептически относятся к отказу установленных партий вступить в диалог с оппозицией. Какая же это оппозиция, если они выиграли? Беспоследовательной депортации, отказа от идеологически заряженных климатических субсидий сохраняется ощущение, что политические решения проходят мимо потребностей граждан. Создается впечатление, да. Простой гражданин становится зрителем демократии, который игнорирует его голос как в Вене, так и в Берлине. Кованые союзы могли оказаться недолговечными. Вот это вторая статья. Кстати, о птичках. Вчера или сегодня я уже... Нет, вчера вечером. Анна-Ленна, Байрабочка. Все. Финито. А-ля комедия. Она ушла. Она сказала все. Вот семья у нее там развалилась, дети и так далее. Вспомнила. В общем, она пошла в отставку. И что там хочет прийти взамен? Если вы знаете, ну, те, кто в Германии, конечно, знают, Хофрайтер. Этот идиот, это такое... У меня даже слов нет, что это такое, вот этот Хофрайтер. Но вчера я увидела, он все время был одет, как у него волосы такие. А вчера я увидела, он, значит, в костюме, в белой рубашке, в жилетке и в галстуке в горошек. Ну, вылитый Ленин в 17-м году. И вот это вот, Украина, Украина. А с Германией что, с Украиной? Ну, в общем, Анна-Лена приказала долго жить. Перо ей вон туда. Кстати, у нас такой март, ну, лето. Вот, да, когда солнце заходит, прохладно, ночью даже до минуса доходит. А днем 17-20 градусов. Можете себе такое представить? Начало марта. И это уже длится, ну, минимум неделю. Уже все, почки вот такие, цветы пораспустились, все уже. Ну, лето. Люди ходят без рукавов. И что вы думаете? Я ни одно слово не слышу, что климат, жара. Когда морозы были, они говорили, что жара. А вот сейчас жара. Никто ничего не говорит. Забыли про это. Не до этого тепереча. Тепереча не то, что давеча. Ну и последняя, значит, маленькая статья, совсем маленькая. Это о событиях в Гамбурге. Это от автора гостя. Политические чистки в аппарате безопасности. Следователи штурмуют квартиры 9 чиновников в Гамбурге. В Красном Гамбурге во вторник утром полицейские штурмовали частные квартиры 9 из коллег.
В чат-группах чиновники якобы высказывались, ставили высказывания антисемитские и расистские. Вот как бы они так быстро на террористов бы реагировали? Во вторник утром полиция провела рейд, в ходе которого были обысканы квартиры и служебные помещения 6 действующих и 3 отставных чиновников в Гамбурге. Вот даже отставные, и они за ними, вот как бы, да. Вот больше им делать нехер в том преступном криминальном Гамбурге, кроме как вот за отставными чиновниками следить, что они там сказали, расистские или антисемитские. Развертывание осуществлялось под руководством отдела по рассмотрению жалоб и дисциплинарным вопросам полиции Гамбурга, который отвечает за внутренний контроль и дисциплину. Но от кого жалобы-то поступать, сами понимаете, от кого? От вот этой черноты всей, вонючей. А они тут же принимают меры. И это все опять же напоминает пандемию, когда они охотились на врачей, кто-то где-то что-то сказал, и они тут же бегут, значит, с обысками, бегут с этими. Ну, и что далеко ходить, это же, когда я с вот этой маской, с продавщицей там, как бы у нас получилось, что я сказала, ну, я ее не послала, конечно, нет. Я была очень даже вежлива, я просто ее проигнорировала. Вот. А приехали 3 машины, полностью в экипировке, такие Рэмбо, в каждой машине по 3 полицейских, в касках с жилетами, на меня одну, за то, что я не ту маску одела. И вот то же самое, только другая тема. Были конфискованы мобильные телефоны, ноутбуки и другие носители информации, содержимое которых в настоящее время просматривается для получения доказательств. Угу. Значит, когда миллиарды, миллионы ворует канцлер и говорит, что я забыл и что я не помню, значит, нет доказательств. А тут вот они ищут доказательства. А там все уже доказано. Но он говорит, а нет, не было, не знаю, не помню. Глава полиции Гамбурга Фальк Шнабель запретил 6 действующим чиновникам и еще одному коллеге выполнять свои служебные обязанности. Их служебные удостоверения и оружие были конфискованы. Им больше не разрешается входить в полицейские участки Гамбурга без веских причин. Ну, то есть, если тебя отзвездили, то, может быть, ты приползешь туда, а больше у тебя причин туда появляться нет. Эти шаги действуют как целенаправленная чистка в аппарате безопасности, чтобы устранить нежелательные элементы. Меры показывают, как гамбургская полиция действует жесткой рукой. Там, в Гамбурге, я говорю, там столько, куда надо жесткую руку. Нет, туда нету. Там вот, ну, не хватает. Туда руки не доходят просто. Жесткой рукой, чтобы изолировать внутренних противников или предполагаемых нарушителей спокойствия. Это вот они, нарушители спокойствия. Обыски и запреты, очевидно, служат для демонстрации власти и обеспечения контроля. Анализ носителей теперь должен предоставить материал для окончательного охлаждения пострадавших. Процедура, которая выглядит не столько по закону и порядку, сколько по политической чистке. Расследование продолжается, в то время как ситуация для избранных остается неопределенной. В комментариях пишут, большинство из них в ужасе. Они захватывают обнаженных чернокожих. Они вступают в клановые драки между ними. Они рискуют их жизнями. Нередко им противостоит неприкрытый замысел убийства. Всегда на шею знает уже Талахон. И если потом они нецензурно высказываются в чатах, то по утрам их коллеги стоят за дверью, чтобы обыскать квартиру, отбирают у них оружие, служебные удостоверения, а на дежурстве выдают домашний запрет.
Абсолютно недостойные условия. Правовое государство полностью теряет доверие. Кроме того, возникает вопрос, как можно представить себе Гамбург, доминирующий в красно-зеленых? Существует ли в органах власти плотная сеть информаторов и составителей отчетов, или частные мобильные телефоны прослушиваются хозяином службы, а деятельность в социальных сетях контролируется финансируемыми за счет налогов НПО. Вот, это и то, что я хотела вам сегодня донести. На этом больше не буду задерживать ваше драгоценное внимание, и у меня еще куча дел. Единственное, хочу сказать, наверняка я еще выйду до понедельника. Наверняка. Посмотрим, что еще случится. Даже. А целых 3 дня у нас же сейчас такое творится, что 3 дня это уже прямо вечность. Что может случиться за 3 дня, никто не знает. Ну, я наверняка выйду еще, но в понедельник с утра поедет красотка кататься до Венгрии. Опять 530 километров, потому что мне опять нужно делать зуб. Но уже не тот, который я делала в Венгрии, теперь у меня уже другая сторона. Вот другая сторона, которую я делала 9 лет назад в Хорватии. И вот теперь там проблема. Нема проблема, как они говорят. И я позвонила в Хорватию, потому что у меня даже, в принципе, еще гарантия. 10 лет они дают гарантию, 9 лет прошло сейчас. Вот, и... English! Ну, я как вот это вот про зубы, English, с моим инглишем совсем тяжело. Раньше они тогда, когда я делала 9 лет назад, они говорили, понимаете, теперь у них только English. Вот, и... Я как могла объяснила, она, правда, поняла, и сказала, что должен врач запрос сделать, потому что я сказала, дайте мне пас, что вы мне сделали, потому что им нужен вот это вот. Но ее вот это вот приветливость, ее вот это такое дружественное вот обращение через 1 минуту у меня отбило вообще все желание с ними дальше разговаривать. А вот про Венгрию могу сказать только. Я туда позвонила, и они сразу мне, фрау Шмидт, тут же они меня по голосу узнали. И все мне, вот, пожалуйста. Да, вот, прислали мне, что они сделают, вот, как бы это предложение. Если я согласна, значит, мы сделаем термин. Термин мы уже сделали. И я еду в понедельник. У меня термин во вторник. Но так как 530 километров, я не могу сразу сходу в кресло зубному врачу. Поэтому мне придется там 2 ночки переночевать, термин, и на следующий день, короче говоря, в среду обратно. Вот, а потом через неделю еще раз. Вот это я вам так долго рассказывала. Но, в общем, вот я уже давно никуда не ездила, поэтому у меня уже вот надо готовиться. Ладно, на этом я закончу свою тарабарщину. До свидания, хорошего вам вечера, спокойной ночи.